Cuando la tarde languidece serenas en las sombras, en la quietud los capitales vuelven a sentir esta tristón canción de amor de la vieja molienda, que en el letargo de la noche se escucha gemir. Cuando la tarde languidece serenas en las sombras, en la quietud los capitales vuelven a sentir esta tristón canción de amor de la vieja molienda, que en el letargo de la noche se escucha gemir. Cuando la tarde languidece serenas en las sombras, en la quietud los capitales se vuelven a sentir esta tristón canción de amor de la vieja molienda, que en el letargo de la noche se escucha gemir. Una pena entre amor y una tristeza lleva esta Manuel en su amargura. Pasa incansable la noche moliendo café. Cuando la tarde languidece serenas en las sombras, en la quietud los capitales vuelven a sentir esta tristón canción de amor de la vieja molienda, que en el letargo de la noche se escucha gemir. Cuando la tarde languidece serenas en las sombras, en la quietud los capitales vuelven a sentir esta tristón canción de amor de la vieja molienda, que en el letargo de la noche se escucha gemir. Cuando la tarde languidece serenas en las sombras, en la quietud los capitales vuelven a sentir esta tristón canción de amor de la vieja molienda, que en el letargo de la noche se escucha gemir. Una pena de amor, una tristeza lleva esta amargura. Pasa incansable la noche moliendo café. Cuando la tarde languidece serenas en las sombras, en la quietud los capitales vuelven a sentir esta tristón canción de amor de la vieja molienda, que en el letargo de la noche se escucha gemir. Cuando la tarde languidece serenas en las sombras, en la quietud los capitales vuelven a sentir esta tristón canción de amor de la vieja molienda, que en el letargo de la noche se escucha gemir. Cuando la tarde languidece serenas en las sombras, en la quietud los capitales se vuelven a sentir esta tristón canción de amor
Test your might. Test your might. Test your might.
Как, вы еще не устали? Продолжаем? Продолжаем. Хорошо? Раз, раз, один, один. Сейчас только в домашнее переоденусь, секундочку. Один, один, один. Пишем, пишем. Раз, раз. Он только так делается, да? Итак. Один-один. Добрый вечер. Добрый вечер, уважаемые. Здравствуйте. Добрый вечер, уважаемые радиослушатели. Сейчас, как и всегда в это время, ваша любимая передача «Классика» у микрофона. Я ее бессмертная, бессменная ведущая Скрипа Паганиновна Рубец. Как и всегда в это время речь пойдет о классике. Вы знаете, сегодня к нам в гости пожаловали необычные артисты. Дело в том, что не было ни одного мюзик-холла, ни одного театра. Да что там, сам фестиваль на Карповке рукоплескал этим прославленным артистам. Ну давайте не будем откладывать долгий ящик и познакомимся с нашими виртуозами. Вот они. Ну и, конечно же, Стас, Валера и Сергей. Именно так, по нелепой случайности, звали троих моих предыдущих мужей. Как я уже и сказала, это большие виртуозы, известный во всем мире биг-бенд. И первым в их репертуаре вы услышите произведение «Вальс на голубом глазу». Дунае, разумеется, Дунае. Вы, конечно же, знаете классику. Штраус, «Вальс на голубом Дунае». Итак, кто знает, можно подпевать. Так. Та-та-да-та-та. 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 Та-та-та-та. Та-та. Та-та-та-та-та-та. Браво. Поистине уникальные артисты. Я знаю, что среди нашей аудитории, конечно же, есть любители холодного оружия и танцев. Вы, конечно же, догадались, о каком произведении идет речь. Это танец с саблями Арам Хачатурян. Готовы? К сожалению, формат нашей радиопередачи не позволяет нам прослушать полностью это уникальное произведение. И мы были вынуждены его сократить. Только что к нам в студию пожаловала еще одна знаменитая артистка. Вы знаете, даже ее внешний вид говорит о том, что она
очень-очень талантливая артистка с глубоким внутренним потенциалом. Именно для нее Жорж Бизе написал свою «Кармен». Итак, ария «Кармен» из оперы «Кармен» из одноименной оперы «Кармен» Жорж Бизе. Пожалуйста. Любви, как у пташки, крылья ее нельзя никак поймать. Тщетны были бы все усилия, но крыльев ей нам не сломать. Все напрасно, мольбы и слезы, печальный взгляд и томный вид. Безответная на угрозы, куда ей вздумается летит. Так каждый раз просто до слез. Ну, вы знаете, спасибо большое Афродите Молочко и Жоржу Бизе, конечно, за его гениальную музыку. Но в завершении нашей радиопередачи, чтобы вы, уважаемые артисты, хотели пожелать нашим дорогим радиослушателям. Но кому очень повезет, тому может быть и... С вами была Скрипа Паганиновна Рубец. До новых встреч! Ну и на этом мог бы и закончиться спектакль «Скрипа» в таком уютном, камерном, уличном формате. Но знаете, видя вас, видя ваши горящие глаза, я бы хотела с вами поделиться кое-чем очень важным, очень личным для меня. Вы знаете, я с детства хотела быть артисткой. Вот такая вот была маленькая девочка, вот такая, вот как ты, вот такая маленькая. Я уже любила выступать, я уже говорила тосты на взрослых днях рождениях, и все хохотали. И мне это ужасно сильно нравилось. Вы знаете, вот я росла. Знаете, выросла, поехала в Санкт-Петербург, поступила в театральную академию на Маховой, закончила ее. И ведь никто не верил, даже моя тетя сказала: не поверю, пока не покажешь студенческий билет. Представляете? И даже на этот фестиваль меня взяли не сразу, а только со второго раза. Но вы знаете, я очень хотела. И я действительно верю, что если чего-то очень сильно хочешь, то это обязательно исполнится. А вы верите? Замечательно. А давайте мы сейчас с вами прямо здесь и прямо сейчас все вместе закроем глаза и подумаем о чем-то таком своем сокровенном, важном. Закрывайте и думайте о каком-то своем сокровенном желании. А когда вы откроете глаза, все будет исполнено. Я вам обещаю, все. Но, друзья мои, наши желания не работают, пока не работаем мы. Да, поэтому все, кто сейчас хочет, чтобы его желание 100% исполнилось. Есть такие? Отлично, сейчас встаем на ножки, можно у своих мест. Встаем, чуть-чуть пошире. Встаем, так.
Не хотите, чтобы исполнилось желание? Так, хотите, чтобы я ушла со сцены, я поняла. 5 минут, 5 минут. Итак, все, кто хотят, чтобы их желание исполнилось, сейчас смотрим на меня и повторяем движение за мной. Я ракета, я ракета. Полетела в космос, полетела в космос. Раз, стыковка, два, стыковка. А вокруг планеты Солнце и Луна. А вокруг планеты Солнце и Луна. Я ракета, я ракета. Полетела в космос, полетела в космос. Раз, стыковка, два, стыковка. А вокруг планеты Солнце и Луна. А вокруг планеты Солнце и Луна. Я ракета, я ракета. Полетела в космос, полетела в космос. Раз, стыковка, два, стыковка. А вокруг планеты Солнце и Луна. А вокруг планеты Солнце и Луна. Я ракета, я ракета. Полетела в космос, полетела в космос. Раз, стыковка, два, стыковка. А вокруг планеты Солнце и Луна. А вокруг планеты Солнце и Луна. Я ракета, я ракета. Полетела в космос, полетела в космос. Раз, стыковка, два, стыковка. А вокруг планеты Солнце и Луна. А вокруг планеты Солнце и Луна. Ольга Скрипачева, скрипа. Спасибо вам большое. Давайте аплодисментами проводим артиста. Вот это было по-настоящему мощно.